стихотворение «Андерсен». Это ник моего друга, который сейчас выступает за Восток. Стихотворение стало песней, за что я очень благодарна Барту, который я пою. Но троллям бесполезно говорить. Невозможность кричать, невозможность курить и молчать, невозможность стучать кулаками о лбы и столы. На рассвете нас примут в отряд синеглазых волчат и пошлют в небеса очищать облака от золы. Невозможность воспеть ни хореем, ни ямбом, ничем. Танцы, хоку, баллады не делают нынче погод. Грязный ангел сидит с автоматом на правом плече, а за левым плечом три старушки идут на погост. Невозможность подняться, срослись потолки и полы. Между ними в щелях ни эпох, ни событий, ни мест. Петр Великий и Карл забивают друг другу голы в сатанинском футболе, где лузеров два, Ист и Вест. Невозможность простить все, что сделали мы и они. Чистых нет, грешных нет, средних нет, значит, крайние все. Над пустыми домами восходят и гаснут огни минометов и косят траву полоса к полосе. Невозможность сбежать, дав вселенной еще один шанс. Сверхвозможности нового мира исчерпаны здесь. Из друзей удаляет русалку потерянный Ганс. Морю Крым, горю кровь и кому-то из смертников честь. Невозможность летать и ворон над гробами считать. На войне всех своих не бывает ни крыльев, ни слез. Плакать будем потом, когда в пекло с чужого креста, как погибший солдатик сойдет оловянный Христос.